Идем сдавать вентилятор через 20 минут после покупки. На Урале наступило лето, и мы решили, что нам пора приобрести вентилятор. Выбор упал на вентилятор от Xiaomi. И когда начали его распаковывать дома, обнаружили, что он весь грязный, в пыли и в царапинах. В ДНС нам его продавали как новый запечатанный. И так как это не бюджетный вентилятор, мы решили, что надо его сдавать, потому что он используется как выставочный экспонат. Потом мы поехали в магазин Xiaomi и увидели этого красавчика. Он идеально вписывается в интерьер, а для нас это очень важно. У него есть 3 режима, 3 скорости, таймер, пультик, ну и, конечно, поворот. Пусть он не такой мощный, как обычный вентилятор, но нас вполне все устраивает. И нашу собаку, кстати, тоже. Он абсолютно не шумный, и спать с ним одно удовольствие.